девочки, что эта юбка должна вообще сидеть вот так вот на талии. Девочки, я вся на нервах. У Мики час назад начался странный кашель. В жизни все бывает. Как показывает мой жизненный опыт, может случиться все что угодно. Решила отдать кофеварку назад. Девочки, пришла в Wildberries забирать чайник. Девочки, смотрите, как хотит, откладывают яйца. Ну покажи, как было. У нас разбился, девочки, телевизор. Девочки, всем приветики. Мы с детками едем сегодня все вместе на работу. Сегодня суббота, но Эвелюня моя не пошла в школу. Да, Эвелюсик? Да. Потому что карантин. Сады работают, но... А школы нет. Мы сейчас поедем на работу. Вечером муж деток заберет. Сегодня нереально тепло. Я детей, конечно, еще не раздевала, потому что мы лечим сопли Мирону и Мике. Ну и вообще погода обманчива. Но сама я разделась, девочки. Я одела короткую юбку, свою кожаную рубашку. Ей много лет, но она замшевая. Она из толстого замша. И она очень классная. То есть она как куртка, но пошита в виде рубашки. Сейчас приеду на работу, покажу вам. И под нее у меня замшевая натуральная юбка из кусочков разноцветных. И знаете, что самое печальное? Что перешить эту юбку нереально, но она на мне уже велика. То есть я ее не могу одеть под водолазку, я не могу ее одеть верхним слоем, знаете, чтобы видна была талия. Сейчас вы поймете, о чем я говорю. Но под эту рубашку как бы там не видно, что талия не на месте, и смотрится классно. Завтра, если все будет хорошо, я уже боюсь загадывать, если я буду хорошо себя чувствовать, мы с детьми поедем в Форос. У меня есть небольшая идея, как отснять. А Форос это что? Форос это город. Я хочу отснять, девочки, одежду для магазина, ну и плюс просто погулять с детками, потому что, повторюсь, сегодня просто нереальная классная погодка. Да, вот такие-то. Ну скоро уже все. Сейчас еще немножко будут небольшие изменения. В общем, девочки, настроение хорошее, все хорошо. Поехали зарабатывать денежку. Что касается коронавируса, то обстановка стабильная. У нас никаких происшествий. Школы закрыли, да, но сады работают, спортзалы работают. Вот насчет театров, правда, не знаю. Но у нас там женщины на йоге любят ходить в театр. Пойду в понедельник на йогу, они мне расскажут. Магазины работают, торговые центры работают. То есть у нас тут прям такой уж эпидемии как бы и нет. Вот. Я все так же ищу продавца-консультанта, никак не найду. Приходят не те люди, которые мне нужны. Но я не теряю надежды. Я кого попало брать не хочу. Я хочу взять сразу на долгое время человека. Вот, чтобы он хотел работать. Был случай, в общем, звонит женщина и говорит, мол, алло, Коть, я тебе перезвоню, сейчас я приеду на работу. Давай, люблю. Вот, и, короче, звонит женщина, говорит, а я слышу по голосу, что она не молодая. На работу устроиться. Я говорю, вы курите? Нет, мне нужен не курящий человек, потому что я сама не курю, я не хочу. У меня была курящая девочка, она постоянно сутками стояла, курила под магазином. Но это бред. Вот, постоянно это дым. Но я не хочу, я сама не курю, и меня раздражает. У меня муж не курит. То есть, ну, почему я должна терпеть курящего человека, да, возле себя? Мне это все неприятно. Нет, я не курю. Опыт работы есть? Нет. Ну, я звоню дочку устроить, ей 18 лет. Честно, вот я не против, у меня работали девочки по 18 лет, я не против них, но когда мама звонит за тебя, вот договаривается, это все ясно, это маменькина дочь, я говорю, нет, ребят,
женщина, говорю, без опыта работы нельзя, но на самом деле тут даже роль сыграл не опыт работы, а то, что за нее звонила мама, договаривалась. Ну, в общем, такие разные непонятные ситуации, но пока мой человек ко мне не пришел, но, вы знаете, у меня был продавец, девчонка, она ко мне пришла именно тогда, когда она мне была необходима, и вот я верю, что именно тогда, когда мне нужен будет человек, он ко мне придет. Девочки, обещала поделиться с вами своим образом. Я думаю, теперь вы поняли, девочки, что я... Эта юбка должна вообще сидеть вот так вот на талии, смотрите. О! И быть такая укороченная, видите, завышенной талией. Но она, девочки, так сидеть не может, потому что она на меня большая, но она очень крутая. Не знаю, может быть, ее и можно как-то... Ну, видите, ее надо полностью перекладывать. Видите, как она здесь? Сзади ее так тем более не ушьешь. Блин, юбка крутая. Именно я покупала по отдельности, но я подбирала вот этот вот образ. У меня еще когда-то очень давно были такие из натуральной кожи манго леопардовые туфли. Все вместе это смотрелось нереально. Мне все стилисты, которых я знаю, делали комплимент. Если я найду фоточку из Инстаграма старую, я вам покажу. Но рубашка нереально крутая. Мне кажется, даже если я еще похудею, мне нравится, когда вот так вот небрежно развязана, я буду ее носить. Она очень теплая, крутейшая. Вот такая вот айлофер из моего магазина. Девчонки, я купила корзину для грязных вещей. Взяла самую обычную за 700 рублей. Девочки, уже просто нет сил. Вещи валяются грязные, очень много стирки. Там, видите, уже моя блузка лежит. А это удобно, чтобы все понабрасывали, потому что у нас обычно грязные вещи везде. Под машинкой, на машинке. И вы видели, обычно гора постельного белья валяется просто на полу. А это удобно. Раз и все. Микундель. Девочки, я вся на нервах. У Мики час назад начался странный кашель. То есть она как бы не болеет, уже даже сопель сегодня нет. Дала ей зодок час назад. Вот сейчас дала повторно зодок. Вот так вот она кашляет целый час. И я не знаю, что мне делать. Аллергического ничего не давала. Сегодня суббота, как назло. Поиграй с Севелюней, зайка. Ну, уже, кстати, режет. А прям она вообще бухыкала. Вот, слышите? В общем, не знаю, сейчас буду наблюдать. Если что, буду вызывать скорую. Поеду в больницу, потому что кашель Льва Толстого не работает, ничего не работает. А кашель аллергический. Это не болезненный кашель. И он очень часто повторяется. Сидим на работе, людей мало. Капец, я не знаю, что такое. Девочка, в общем, какой-то капец. Значит, я ей дала 2 раза зодок. С 2 до 3 она кашляла. Просто без остановки. Вот. Я, получается, ей дала в 3 зодок. Она не переставала кашлять. И потом я ей дала еще, сейчас сколько? Сейчас 15 минут 5-го. 4. Ну, дала я минут через 30 еще, более 4 капли. Первый раз дала 3 капли, второй раз 4. Позвонила на Льва Толстого. Просто кашель 1,5 часа не прекращался. Вот периодичность каждые 2 минуты. Я вообще в шоке, у меня уже все внутри трясется. Звоню на Льва Толстого, но, понятно, записаться к ним нереально. Сегодня попасть уже.
Я вспомнила, что у нас Витамет открыли. В интернете номер не нашла, ну что мне тут? 10 метров 20. Я прыгнула в машину, приехала, у них, значит, только терапевт. Ну, в общем, эти больницы, я не знаю, для чего. Но она просто, пока мы вот ехали к врачу, она перестала кашлять. Я не знаю вообще, что это было. Вот сейчас мы едем в машине, она не кашляет. Хотя она покашливала каждое утро от соплей. Раз. Вот. И соплей сегодня уже нет. Слушай, куда он едет на своем? Боже, ездят просто капец. На своих вот этих старых машинах. Такое ощущение, что им жизнь не нужна. Вылетают, прям не смотрят по сторонам. Какой-то трындец. В общем, девочки, не знаю, я вся на нервах. Но вот сейчас мы даже с вами едем. Уже сколько прошло? 3 минуты. У меня просто секундомер. Она не кашляет. Не знаю вообще, что это было. Сейчас буду до вечера наблюдать. Я, короче, в шоке. Ладно, посмотрим. Ну что, это дети. У меня просто каждая болезнь детей, это все. Тем более сейчас такая ситуация вирусная. У меня когда-то была такая ситуация, девочки, с Мирошей, расскажу вам. Зайчата, можно капельку? Помолчите, я девочкам своим расскажу. Очень... Велиса, я тебя прошу, ты вообще не реагируешь на меня. 2 секунды, помолчите, я расскажу ситуацию. Девочки, получается ситуация. Миросе было 8 месяцев. Была такая же ранняя весна. Я помню, что мы только разделись. Было очень-очень тепло. Ну как разделись? Я разделась. Я помню, что я сняла теплое пальто и одела кожаную куртку. Вот. И, короче... В общем, девчонки, получается ситуация. Мирону 8 месяцев. Было тепло. Мы пошли гулять. Вот. И погуляли хорошо, вечером пришли домой, все нормально. Ну, понятно, что я сама разделась, да, было тепло, я помню, сняла пальто, была такая счастливая, одела куртку кожаную. Вот. Ну, детей я никогда рано не раздеваю, впрочем, как и сейчас. Сегодня нереально тепло, но они у меня в теплых куртках. Покушали, помню, муж привез рыбку, пожарили, покушали вкусную рыбку, легли спать. Мирон маленький, но ему до года было точно, месяцев 8-11, вот так вот. Нет, 11 месяцев это ему уже было летом, он у меня июльский, а это был март, ну месяцев 8, да, я правильно сказала. И он начинает кашлять с периодичностью 5-10 минут, но кашель странный, муж говорит, ничего страшного, типа нагулялись, надышались или нет. Кашель, но он как бы не совсем прям страшный, удушающий. Но, честно, я подумала, что, может быть, это рыба застряла. Хотя нереально, ну, такого не могло быть. Но, знаете, в жизни все бывает. Как показывает мой жизненный опыт, может случиться все, что угодно. Зайки, помойте руки. Я очень сильно испугалась. В общем, я подождала раз, подождала 2, это повторилось. Я просто вызвала скорую. Нас забрали на скорую, его пролечили, там кололи ему что-то. В общем, оказался вирус. Вирус, который дает осложнения на дыхательные пути. И вот так вот оно развивается, потом ребенок просто задыхается. И я как материнским сердцем я почувствовала. Хотя помню, реально муж мне говорил, зайка, да нет, ну не накручивай. Но это реально, девчонки, было серьезно. И мне сказали, что хорошо. О, вот, кстати, прошло минут 10, она снова начала кашлять. То есть периодичность уже уменьшается. Ладно, пронаблюдаю до понедельника. Сейчас еще дам зодок. И хорошо, что я тогда поехала на скорой. Хотя я очень не люблю скорую. Ехать туда, собирать микробы. Но тогда я чувствовала. В общем, не нашла ни одного врача, не знаю. Сейчас, в общем, дам ей еще зодок, посмотрю, что... Мне надо попозже дам. Я и так 2 раза уже давала. Сейчас мужу скажу, чтобы в 6 часов дал. Он в 5 приедет, их заберет. Девочки, сижу на работе, собираю образы. Завтра у меня выходной.
Если у Мики не будет кашля, то мы с ней и с детьми поедем в Форос. Погуляем в парке Форосском и заодно поснимаем образы. У меня новая идея, как вести мой рабочий инстаграм, как привлекать людей. Я хочу делать это креативно, профессионально, необычно, больше времени вкладывать в свой рабочий инстаграм. Вот, и поэтому завтра поедем работать. Ну и плюс проведем круто время, будем гулять. Вот сейчас пью кофе. Кстати, решила отдать кофеварку назад. Пришло время брать капсулы в аренду. Она немного неудобна в использовании, подтекает вода. Не знаю, то ли это брак. Я им 2 раза звонила, они не хотят приезжать это все устранять. Я решила верну им кофеварку, а сами мы с мужем купим то ли капсульную, то ли обычную. Я в спортивной одежде. Сейчас переключусь. Побегу на пробежку. Вот так вот я выгляжу на сегодняшний день. Не знаю, нормальная форма, ненормальная, пишите. Я уже не знаю. У меня постоянно один и тот же вес. Все без изменений. Короче, вот такая вот я сейчас. Ну, ничего нигде не висит, и то хорошо, как говорится. В общем, я сейчас складываю кофры и бегу на пробежку. Зайки приехала после пробежки. Моя котечка уснула. Сися ждала меня. Но я приехала в 9:30, потому что я сегодня поздно бегала. Она в обед не спит, слава богу, не кашляет. Но мы давали ей 3 раза зодок. Потом я сказала мужу не давать никаких конфет, никакого аллергена. Потом мы включили увлажнитель. И муж купил капли, спрей. Ну, обычную водичку морскую, не знаю, как именно называется. Но это всегда мы покупаем или Аквамарис, или Аквалор. Вот, ну вроде не кашляет, слава богу. Кстати, после того, как я дала 2 раз зодок, она кашляла очень-очень мало, девочки. То прям она кашляла каждые 3-5 минут, а то прям... Какие 3-5 минут? Каждые 3 минуты, каждые 2 минуты. А потом она начал интервал увеличиваться, и за вечер она кашлянула всего 2 раза. Смотрите, я такой рисунок маме подарил, смотрите. Такой злая мама и добрая мама. А отличие где? Это у нее день рождения, это у нее, а это она поругала. Спасибо, сынок. Ты мой красавец, мой талант. Я тебя люблю, мой мальчик. Булочка моя. Ой, как сразу колесилась, да? Ну все, хочешь, папа тебя покачает? Ну не обижайся, обижуха наша. Обижуха, лопату. Иди к папочке, иди. Пойдешь? Пойдешь? Иди, папочка тебя покачает. Ну иди. Девчонки, ну вкусно, нереально. Я вчера вечером себе не позволила его съесть, потому что оно сладкое. Но сегодня я кайфую. Просто бомба. Оно даже вкусно, как гранолка. Его можно без формы выпекать, просто набросать на противень и заливать только молоком. Попробуйте. Просто бомба. Девочки, пришла в Wildberries забирать чайник для чая. Видите, какие условия. А я вообще закрыта.
Расплачиваться только картой. Ой, дожились до ручки. Что еще сказать? Ну, у нас такое время. Что мы можем сделать? Я ж не вам говорю, я сама с собой. Тихо сам с собой. Мысли вслух, как говорится. Пожалуйста. Так, подождите, а как она тут сделана? Так, а что здесь за система? Подождите. Достаньте ее, там надо доставать, да? Да, вот получается, она очень герметична за счет своей прослойки. Угу. Так, а тут дырки есть? Я не могу понять. А, есть, да-да-да, светится. Давайте возьму хоть чай пить, а что делать? Так, девочки, пин-код вам показывать не буду. Пакетик нужен был? Да нет, я в машину так кину. Девочки, я выглядела вот так вот. Так, сейчас зайду в магазин на несколько минут, открою, заберу вещи. Хочу у себя возле дома и в подъезде девчонкам хотя бы что-то пофоткать, чтобы они меня не забыли. Так уже будет бежать. Куда, далеко? Цыц. А? Да, да. Далеко бежите, мадам. Все. Да. Покажи маме, как ты умеешь кататься. Ой, моя зайка. А мне чем заниматься? Катайся, бери на мотоцикле. Сынулик. Да. Хорошо на свежем воздухе? Красавчик наш. Тебе хорошо на свежем воздухе? Папочка запек курочку вкусненькую. А что она кровит? Или это так надо? Я уже сколько ее можно? Она же А. Вроде готова. Что это А я уже почти всю шкурку съела. Я обычно лучше покупаю. Это не в том Давайте, магазине. ладно, режь. Ника, мама! Книга предназначена для Мама! приключения в бизнес-стране. Я. Давай, вот переворачивай листочек, переворачивай. Подожди. Так, глава первая. Некоторые думают, что скучать можно только в одиночестве. На самом деле скучать можно вдвоем, в компании. А особенно хорошо скучается на уроках по окружающему миру в 3 классе. Вероника скучает, потому что даже если скажет в ответ на вопрос Натальи Владимировны, все равно получит 4. По дружному мнению, 3 Б за большие честные глаза и огромные банты. Девочкам на уроке по окружающему миру можно все. Наталья Владимировна всегда верит их невероятным историям и оценки ставит высокие. Девочки, смотрите, как хаотично откладывают яйца. Так а когда это случилось? Вчера не было до вечера. Ой, боже мой, может она прямо сейчас это сделала? Не знаю. Мама, ты когда ты заметила такое? Ну, папа открыл ее кормить, а тут куча яиц. В комнате сделала, на кровати.
Ну покажи, как было. У нас разбился, девочки, телевизор. Мы вот так вот сделали, и он вот тут вот. А, ну понятно, вы на телевизор повесили вот это свое одеяло, да? Ну понятно. Да, и он, понятно, он упал. Вы не знали, что может упасть из-за этого? Повесили эту тряпку на телевизор? Девочки, моя рубрика «Что я ем?» Приехала с работки. Меня муж встречает печеночным салатиком. Обожаю вареную печенку, девчонки. Это мое просто объедение. Дорогие мои девочки, я рекомендую вам подписаться на мой канал и нажать на колокольчик, чтобы не пропустить новое видео. Ваша Агнеса Вербицкая.